Всем здравствуйте! Сегодня я хочу предложить вам связать вот такую змейку из плюшевой пряжи. Она не маленькая, 70 сантиметров, и у нее вот, как вы видите, такой очень красивый орнамент по всей длине игрушки. Так она смотрится. Такая вот голова, глазки у меня клеевые. На голове тоже есть вышивка. Вот такой язычок. И вот получается такая красивая змейка. Вязать ее легко. Нужно единственное смотреть, когда идет вот смена пряжи, для того, чтобы был вот такой красивый узор. Вот еще вот так разверну. Вот покажу вам ближе. Вот такой узор. Давайте с вами вместе свяжем вот такую красоту. Для змейки я буду использовать плюшевую пряжу в 100 граммах 120 метров. И вязать буду крючком 4 миллиметра. И язычок я буду вязать из пряжи джинс Ярнард в 50 граммах 160 метров. И возьму крючок 2 миллиметра. Оставляю хвостик длинненький, набираю цепочку из 11 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Во вторую воздушную петлю от крючка провязываю соединительный столбик. 1, 2, 3, 4, 5. Еще набираем 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. И провязываем во вторую воздушную петлю от крючка соединительный столбик. 1, 2, 3, 4. И в середину столбика, в середину соединительной петли и еще одну соединительную петлю. И теперь по воздушным петлям довязываем до конца. 1, 2, 3, 4, 5. Вот получается такой язычок. Снова отрезаем ниточку немножко подлиннее. И вот такой язычок. Основной цвет у меня бордовый. Делаем кольцо амигуруми или 2 воздушные петли, как вам удобно. И в это кольцо ввязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В первом ряду 6 столбиков. Вяжем второй ряд. Провязываем 1 столбик. Далее прибавка. Так повторяем до конца ряда. 1 столбик, прибавка, 1 столбик и прибавка. В конце второго ряда 9 столбиков. Третий ряд. Вяжем 2 столбика и прибавка. 1, 2 и прибавка. Снова 1, 2 столбика, прибавка. 1,
2 и прибавка. В конце третьего ряда 12 столбиков. Вяжем четвертый ряд, провязываем 5 столбиков, 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. Повторяем второй раз. 5 столбиков, 1, 2, 3, 4, 5, прибавка. В конце четвертого ряда 14 столбиков. Пятый ряд вяжем 6 столбиков, прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и прибавка. Повторяем второй раз. 6 столбиков, 1, 2, 3, 4, 5, 6, прибавка. В конце пятого ряда 16 столбиков. Теперь по центру можно пришить этот язычок. Не пришить, а привязать. Прокалываю иголкой возле одного столбика. Теперь продеваю иголку и теперь прокалываю иголку, вот, чтобы между ними находились вот по столбику. Вот видите, оно находится по центру. Язычок. И теперь завязываем на 2 узелка. 1. Можно так вывернуть, чтобы так потуже. 1 и 2. Можно еще и 3. Продолжаем вязать голову. Теперь вяжем 6 ряд. Вяжем 7 столбиков и прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и прибавка. Повторяем второй раз. 7 столбиков, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, прибавка. В конце 6 ряда 18 столбиков. Теперь 7 ряд, провязываем 8 столбиков, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, прибавка. Повторяем второй раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, прибавка. В конце 7 ряда 20 столбиков. Теперь будут идти убавки. 8 ряд. Вяжем 8 столбиков. Убавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, убавка.
Второй раз 8 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и убавка. Убавка. В конце 8 ряда 18 столбиков. 9 ряд вяжем 7 столбиков, убавка 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, убавка. И второй раз 7 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, убавка. В конце 9 ряда 16 столбиков. Теперь вот я наполнила немного наполнителем. Вяжем 10 ряд. Провязываем 6 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, убавка. Повторяем второй раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, убавка. В конце 10 ряда 14 столбиков. 11 ряд вяжем 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. И второй раз. 1, 2, 3, 4, 5, убавка. В конце 11 ряда 12 столбиков. Теперь вот будем вывязывать узор на змейке. Провязываем 1 столбик, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. 9 не до конца. Вот так сложили змейку пополам, посмотрели, где у нас будет располагаться узор. И теперь я беру светло-розовую пряжу. Вот здесь меняем цвет пряжи. И провязываем столбик без накида. Не до конца его завершаем бордовым цветом. Вот так. Эти вот хвостики свяжем между собой. И довязываем до конца ряда 2 столбика. 1, 2. Это первый ряд узора. Я вам сейчас покажу вот схему. Схема узора выглядит вот так. Вот этот узор повторяем через один ряд основного цвета. И вот так будет повторяться он по всей змейке. Теперь вяжем второй ряд узора. Вяжем 6 столбиков. 1, 2,
3, 4, 5. Шестой довязываем не до конца, берем еще один дополнительный цвет. У меня это серый. Провязываем один столбик серой пряжей, но не до конца. Снова ее меняем на бордовый, основной цвет. Провязываем основным цветом не до конца. И здесь идет смена на светло-розовый. Теперь провязываем один столбик светло-розовым, меняем на серый цвет. Снова на светло-розовый. Теперь на бордовый, на основной. Теперь переходим на серый цвет. И провязываем столбик серым цветом. И переходим на бордовый. Еще здесь один маркер. Вот получается такой первый ряд. То есть второй ряд узора. Теперь вяжем третий ряд узора, и у нас будет один вот по центру над серым светло-розовый. Все остальные будут провязываться бордовым. Провязываем. Эти все хвостики внутри посвязываем. Вот, довязываем не до конца. Переходим на светло-розовый. Провязываем светло-розовый и завершаем этот столбик бордовым. И довязываем до конца. Вот что получается. Теперь следующий ряд провязываем полностью основным цветом. Так, довязываем до маркера. Довязали, и теперь будем повторять снова наш узор. Будем так смотреть, так как по змейке может идти смещение петель, будем смотреть так, чтобы узор располагался вот друг над другом. Вяжем один столбик, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый.
Вот в 9 ряду будет смещение. Не смещение, а замена цвета пряжи. И провязываем светло-розовым. Снова переходим на основной цвет. Довязали до конца ряд основным цветом. Теперь вот смотрите. Вот смотрите, ориентируемся. Вот светло-розовая и вот светло-розовая. Значит, здесь в следующем ряду начинается узор 1, 2, 3 петельки. То есть нам нужно не довязывать до вот этого ориентировочного столбика светло-розового 3 столбика. Вот начиная с 3-го столбика меняется цвет на серый у меня, потом идет бордовый, розовый нежно и далее вот серый, розовый, снова один бордовый и серый. Провязываем 1, 2, 3, 4, 5. Теперь 6. Вот смотрим, 3 столбика не довязали. В этом 6-м столбику меняем цвет на серый. Провязываем столбик серым цветом не до конца. Переходим на бордовый основной цвет. Довязываем не до конца. Переходим на светло-розовый. Следующий столбик вот светло-розовый не до конца. Переходим на серый. Теперь снова на светло-розовый. Теперь на бордовый основной цвет. Теперь на серый. И довязываем столбик серым цветом. Переходим на бордовый. Теперь вяжем. Вот нам нужно над серым цветом провязать светло-розовый. Вяжем основным цветом. Переходим на светло-розовый. Провязываем столбик светло-розовым. Переходим на основной цвет. И вяжем основным цветом. Следующий ряд идет основным цветом. Вот следующий ряд вяжем основным цветом. Провязываем 12 столбиков. И далее так будем чередовать узор. Ориентируйтесь тоже на то, что могут смещаться столбики, чтобы вот узор располагался по центру змейки.
еще раз вам покажу эту схему. И вот по ней вяжем. И по ходу вязания немного наполняем змейку, но не очень плотно, для того, чтобы она была вот гибкая. И вот видите, узор начинает смещаться в правую сторону. Для того, чтобы он не шел так по спирали, провязываем над этим столбиком светло-розовым бордовой пряжей. В ней меняем цвет на светло-розовый, и рисунок уже будет располагаться вот более по центру. И продолжаем вязать узор. Вот я провязала змейку. Сейчас посчитаем, сколько раз повторялся этот узор. Пересчитываем: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 и 19 раз. По сантиметрам вот от головы и до того места, где будем убавлять, у меня получилось 61 вот сантиметр. 61. И теперь будем в следующем ряду делать убавки. Вот я провязала один ряд основным цветом. И теперь в следующем ряду тоже вяжем все основным цветом и провязываем 2 столбика, 1, 2. Я одену маркер для того, чтобы было понятно, где начало ряда, где конец. И убавка. Так повторяем 3 раза. 2 столбика, 1, 2, убавка. И третий раз 2 столбика, 1, 2, убавка. Получилось 9 столбиков. Теперь по 9 столбиков тоже провяжем несколько рядов. Таким образом у нас получилось вот от рисунка мы провязали 2 ряда основным цветом. Вяжем основным цветом. Тоже вот довязали. Смотрим, чтобы следующая смена цвета пряжи происходила посередине. И вот в этом столбике буду уже менять цвет пряжи на серый. Так, провяжем один столбик серой пряжей, снова переходим на основной, один столбик основным цветом, теперь на розовый, снова завершаем основным цветом, один столбик основным цветом, переходим на серый, столбик серым цветом, основной, и до конца ряда довязываем основным цветом. Теперь вяжем по 9 столбиков основным цветом. Провязали 2 ряда основным цветом, и теперь снова будем повторять вот этот узор по одному столбику. Вяжем один цвет серым,
Снова основной цвет. Теперь светло-розовый. Основной цвет. И серый. Далее довязываем основным цветом и провязываем 2 ряда основным цветом. Провязали 2 ряда основным цветом. И в следующем ряду делаем только один столбик вот светло-розовой пряжей. И довязываем ряд до конца. И в следующем ряду провязываем один столбик и убавка. Так повторяем 3 раза. Один столбик и убавка. Дополнительную нить отрезали. Один столбик, убавка. В конце этого ряда получилось 6 столбиков. Вот еще провязала 2 ряда по 6 столбиков. Теперь за передние стенки каждого столбика так проходим и стягиваем ниточку. И эту ниточку прячем вовнутрь изделия. И после того, вот как связали змейку, сделаем утяжку для глазиков. Вот я буду располагать в этом месте. Это 1, 2, 3, 4, 5, где-то вот 5, 6 ряды. Пропускаем один столбик. И здесь тоже через один столбик выводим ниточку. И эти 2 ниточки стягиваем немножко так, чтобы было маленькое углубление. Завязываем на 2 узелка и прячем ниточку. И вот так змейка смотрится с утяжкой. Я приклеила глазки и сделала такую небольшую вышивку из 2 дополнительных цветов на голове. И змейка готова. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!